Как вы знаете, я после игры завез команду на базу. На следующий день была у них восстановительная работа, у других была работа. Я после этого отпустил домой. И команда вернулась э, сегодня. Сразу пошла медицинское исследование, и все пришли в нормальном состоянии. А насчет психологии, вот, буквально сейчас у нас был разбор шведской игры. И, э, ну, если сказать, что это был лицеприятный разговор, то я бы не сказал. Почему? Потому что последние 10 минут могли сесть и работу, которую команда делала 80 минут. Но это чисто не времени поработать с ребятами в этом плане. Это... А, Шевченко, вы как бы не считали, что он как-то будет играть какую-то важную роль, но были ли вы убеждены в том, как вы выиграл играл Андрей Шевченко в этом матче, и насколько он будет важен в следующем матче? Меня тоже спрессует, I was also written off as a trainer, but nothing happened. Uh, but the, the answer is uh, that Mr. Plotin is saying that he was also written off as a trainer at some point, uh, but nothing happened, and, and therefore he uh, does not really understand why Shoshank uh, was written off. we shall see how we can use uh, him, how we shall use him in the next uh, game. So this Надо думать хорошо, очень хорошо думать, почему потому что многие ребята будут очень большой километр. Да я какое отношение имею? У меня про Россию спрашивает кто по Польшу, а я какое отношение к этому имею. Есть польские руководители, которые отвечают за евро, есть компетентные люди, которые этим занимаются. Их них надо спрашивать, какую оценку я вообще понятие не имею. Так у вас в то вы